Вітаю, глядачів парламентського телеканалу Рада. Це програма Позиція про медичну реформу. Ми говоримо із народним депутатом України Андрієм Шипко. Пан Андрію, я вітаю вас у нашій студії. Оскільки ви є членом Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, власне, прокоментуйте нинішню концепцію реформування системи охорони. Здоров'я. Добрий день, привітаю вас, уважаємо збирателі. Вот. Здравствуйте. Конечно, сейчас очень много говорят о реформе здравоохранения. Днепропетровская область, а я являюсь представителем, мажоритарным депутатом от Днепропетровской области, Днепропетровская область определенные шаги сделала в реформировании. То, что сейчас говорится, говорится много интересного, правильного говорится. Но пока что это слова. А в условиях того, что происходит в стране в сфере экономики, политики и военного конфликта на Востоке, то... Нам сейчас надо не только говорить о системе там, реформирования здравоохранения, нам надо понять какие действительно сохранить функции работающую систему здравоохранения, чтобы обеспечить людям гарантированные медицинские услуги на сегодняшний день. потому что не только надо концепции строить, но надо сделать реальные вещи, которые могут оказывать медицинские услуги молодежи, матерям, детям, всему населению сегодня. Завтра и каждый день. Вот в разрезе власне цієї концепции есть одно из петання страховая медицина. Насколько, скажем так, Украина готова до запроваджения, до самой до такой модели? Я вообще хотел бы сказать, что мы не должны кидаться со стороны в сторону, понимаете? У нас там, работала система здравоохранения «Симашка», и 20 лет мы ее Реформируем, сменилось порядка 20 министров. Вы понимаете, о какой политике в сфере здравоохранения можно говорить, да? когда каждый министр не успевает даже сделать то, что он сказал поэтому, конечно, страховая медицина, которая работает во всем мире и есть отработанные системы, ее ждут люди. И общаясь с выборцами, все хотят видеть страховую медицину. чтобы ее ввести, необходимо не только принять законодательные акты Верховным Советом, нужно непосредственно посчитать всю экономику, сделать медицинский аудит отрасли, понять, какая структура заболеваемости населения, какие есть вызовы на сегодняшний день, экологические, там и эпидемиологические, какие, какие как будут развиваться состояния э, состояние здоровья населения на ближайшие годы. И тогда все посчитав, четко выстроить и понять, сколько нам нужно денег на реформирование системы здравоохранения. Ведь без денег никаких реформ не будет. То, -то насколько я понимаю, что а, протягом 2015 года запустить такую модель нереально? Ну, министр позиционирует, что это будет к концу 2015 года. Мне бы очень хотелось, потому что люди ждут, и надо принимать какие-то реальные и конкретные действия, а не просто говорить, рисовать красивые схемы и говорить о том, что это будет. Пан Андрей, вот вы депутат и медик минулому, насколько я понимаю. Да. Какие вы бачите реальный крок и как изменить ситуацию в медицине? Я считаю, что прежде всего надо, чтобы была единая, повторяю, единая Политическая воля у всех, у коалиции, у оппозиции, у всех политиков, у президента, у, у, э, в кабинете министров должна быть единая воля, что мы должны это сделать. Должна быть э, сформирована четко команда профессионалов, которая будет это делать. Не то, что будут э, у, есть министр, да политическая фигура, у него замы представлены от разных политических э, партий. Они должны делать одно дело. Первое, то есть должна быть четкая политическая воля, команда профессионалов. Естественно, нужно, я уже сказал, понимать, с какими рисками, с какими моментами мы сегодня сталкиваемся в отрасли здравоохранения, что мы вообще хотим построить на руинах системы здравоохранения «Симашка», да? что хорошего оставить, потому что мы сразу говорим, мы будем делать вот так. А у нас же есть хорошие наработки, которые мы, и у нас есть несколько областей пилотных проектов, которые несколько лет проходил пилотный проект по реформированию. Много было недостатков, но есть позитивные моменты. И поэтому надо учитывать этот опыт. И, конечно же, самое главное, надо, я бы сказал, на государственном уровне, самое главное, что сделать, это лоббирование системы здорового образа жизни популяризация его и делать такие государственные программы, которые будут заставлять человека оценивать свое здоровье, следить за своим здоровьем, дать ему возможность следить за своим здоровьем и поощрять это потому что я это ни для кого не секрет, но сама система здравоохранения может влиять на состояние здоровья общества это 15-20 процентов. Еще где-то до 30% это экология, генетика человека. А 50% это ну, данные, которые и ученые, и медики, и может найти любой пользователь в интернете. 50% это способ жизни человека. То есть мы должны понять, сколько бы мы не вливали в отрасль, то это всего лишь 15-20%. Если мы не пересмотрим отношение к здоровью, каждый человек не пересмотрит отношение к своему здоровью, ничего не произойдет. А наша задача як политиков і задача Міністерства здравоохранения предоставить возможности і поощрять. Это. Естественно, система страхової медицини ж не только финансовая система, вона как раз і следит за того, щоб чоловік следил за своїм здоров'ям триває в Україні, розпочався процес децентралізації. От саме як це позначиться на загалом розвитку медичної галузі в Україні? Це добре, погано. Децентралізація, я как депутат мажоритарщик. Приветствую децентрализацию двумя руками, потому что пора уже дать территориальным громадам не, то, не только возможности, но реальный финансовый ресурс. Вот это называется система децентрализации, а не так, как происходит на примере Днепропетровской области, которая каждую пятую гривну в стране выдает Днепропетровская область. Что в результате получается? Сосредоточенные предприятия горно-металлургического комплекса, химического комплекса в результате получают у нас самое плохое экологическое состояние в Днепропетровской области. Первое место по онкозаболеваниям в Днепропетровской области. Конечно, изъятие происходит денег, а людям надо четко восстанавливать здоровье свое, четко проводить программы реабилитации. И оздоровление населения, которое живет в таких регионах, которые реально создают экономический потенциал нашей страны. То, -то в таких регионах и больше финансов будет остаться? Так, э, была, была, корректи, была корректировка, вот до принятия этого бюджета на 2015 год, была корректировка, вот Днепропетровская область получала экологический коэффициент. За счет этого экологического коэффициента был построен э, серьезный радио, радиологический центр в, в городе Днепропетровске. Оборудован, куплены линейные ускорители, томографы, э, мамографы, специальные оборудования, которые э, делают раннюю диагностику и лечение онкологических заболеваний. Это был позитив. На сегодняшний день экологического коэффициента нет. А разница в жизни людей на Днепропетровщине и в других регионах, экологически более благоприятных, разница в жизни, это составляет порядка 10 лет. На 10 лет днепропетровцы живут меньше, чем в других регионах нашей страны. Вы понимаете, поэтому я патриот своей земли, я там родился, я вырос. Я вижу состояние здоровья людей, и на тему экологии и состояния здоровья это можно вообще говорить отдельную передачу. Просто это реальная децентрализация. Я буду отстаивать экологический коэффициент. Вместе с группой Сечеславчина входит межфракционное объединение, входит очень много депутатов в нашем парламенте. Ну и мы как мажоритарщики, вот и я представляю группу экономичный развиток, мы все двумя руками за децентрализацию. Но я вам хочу сказать, что такое децентрализация на сегодняшний день, которую, ну, как бы славно рассказывают с экранов телевизоров и Министерство финансов говорит, все хорошо. Вот я приведу пример своего города Орженикидзе. Кстати, вот вчера было 71-я годовщина освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Вот. И мне нравятся мои города, я, я, люблю, я люблю людей, я, я, мне нравится работать для э, людей. И я вижу те проблемы, которые есть на сегодняшний день. А проблема сегодня простая. Разговаривая, допустим, с мэром города, мы понимаем, дали налоги на места. Мы все передали на места. Налог, допустим, на автомобили. Более 3 литров э, до 5 лет автомобилей. Специальный налог вводится 25 тысяч. Так вот, таких машин в Орженикице, ровно 8. Одночастная и 7, и 7, как бы на предприятиях. Ну еще плюс податок на житло. И... Податок на житло я вам рассказываю. Город строился вокруг горно-обогатительного комбината. И строились небольшие квартиры, поэтому свыше 60 метров не так много квартир. То есть мы посчитали вместе с мэром, вот так просто сели у него в кабинете, 130-170 тысяч это на житло податок и 200 тысяч гривен на автомобиль. Эти деньги возможны в сегодняшних условиях что-то сделать. А на здравоохранение Нужно было 28, нужно было 36 миллионов, отдали 28. Если такая децентрализация, то это говорит о том, мы вам отдали больницы и отдали часть ресурса, а вы сами смотрите закрывать больницы или школы. Мы этого не допустим, поэтому битва, которая будет за бюджет в марте месяце, она будет очень серьезной. Майтоновский, когда будет переглядаться показания бюджетные? Обязательно обязательно потому что вы понимаете ну нельзя смеяться над людьми надо обеспечить хотя бы работу той инфраструктуры и ту, ту социальную защиту которую люди должны четко получать каждый день загалом питання тендерных закупівель, тендеры и мос тема важко пригадати. Хоча б жоден рік без скандалів навколо цієї теми. Загалом, як ви ставитесь до ідеї виведення тендерів зі стін Міністерства охорони здоров'я? Я ставлюсь дуже положительно. Ми о Міністерстві здоров'я з вами в останнє время тільки слышим в розрізі тендерів. Ну, якщо так ви посмотрите, як да? тільки скандал Міністерство тендерів? Это не функция министерства здравоохранения. А кто этим это должна заниматься? занимать специализированные какие-то э, предприятия. Это должно быть... ну есть есть, надо принять специальный прозрачный четкий закон, как работает на западе. Уже недавно приняли его. Ну приняли, но... Ну, и сейчас я приветствую то, что и министр говорит о том, что э, будут международные организации, как ООН, там ЮНИСЕФ заниматься закупками оборудования. Дай бог. Дай бог. Но я вам хочу сказать: для этого должна быть тоже политическая воля. Я вам скажу, что в Днепропетровской области, когда мы подошли к этому вопросу, вот э, все руководство области, депутатский корпус, то я вам скажу, что э, за счет того, что были пересмотрены все и были проведены переговоры с производителями, то экономия составила, кроме, кроме тех средств, которые выделялись на закупку медицинского оборудования, был, был еще получен дополнительно компьютерный томограф были да, да, целый компьютерный томограф получился в разнице закупки, понимаете, да? Вот плюс э, оборудование совершенно заходит по ценам производителя. То есть, если есть воля, то это можно делать. Нужно только понять, что этот, этот вопрос должен быть ну, мониторироваться, потому что вокруг него очень много коррупционных составляющих. И чем он прозрачней, тем меньше всевозможных желающих, э, как бы так сказать. Э, Ловить рыбку в мутной Я воде. Я беру это в коррупционной складовой, адже и буквально закон принято про тендерные закупивли. Я думаю, что лед тронулся, слава богу. И закон принят, и все-таки участие международных организаций, и то, что с МОЗа будут выведены закупки, это очень хорошо. Но что меня тревожит на сегодняшний день? На сегодняшний день, сегодня у нас февраль месяц. Если сегодня... Не будут проводиться подготовительные материалы, мы опять материалы к тендерам. Даже если они будут проводиться в всемирной организацией здравоохранения, сегодня нужно готовить все равно, что нам нужно купить для наших больных, правильно? По регионам, если это централизованные поставки. Поэтому я бы хотел сказать, что если что-то закупать, кроме законодательства, надо еще это делать. В прошлом году этого сделано не было, и очень много на территориях люди остались без без лекарств. И это не государственный подход. Но я уже не говорю о тех моментах, которые сегодня надо не просто декларациями заниматься в сфере здравоохранения, а реально работать. Нет. Вот я выступал в парламенте, да, вчера, ну вот вчера выступал на тему все-таки и требовал от правительства, и требую все-таки возобновить действие 340 постановы при компенсации денежных средств при лечении гипертонической болезни. У нас 9 миллионов человек в стране, 9 миллионов. Гипертонической более гипертонической болезнью более трех миллионов человек получали лечение с 2012 года компенсацию и это сегодня единственный способ в тяжелой обстановке когда цены на лекарства высокие действительно компенсировать за счет государства частичную стоимость медикаментов это действительно мы даем людям право на жизнь надо честно и открыто это говорить и почему до сих пор не работает эта постанова а потому что в свое время министерство не посчитало, не выдало данные показатели. Ведь программа хорошая. Ведь на 12% снизились инфаркты, инсульты при лечении гипертонической болезни. Ведь гипертоническая болезнь, это мы знаем, что максимальный показатель смертности, а это тоже смертность и рождаемость, это показатель вообще благополучия и состояния общества. Максимально именно дают заболевания сердечно-сосудистой системы. Ведь мы на правильном пути. Есть позитивные результаты. До 10% меньше вызовов скорой помощи. А это что же ресурсы? Это тоже деньги государственные. Скорой помощи при гипертонических кризах. Есть позитив. Давайте работать. Давайте включим не только гипертоническую болезнь. Давайте посмотрим по другим нозологиям. И будем компенсировать частично стоимость лекарственных препаратов. И людям станет легче. Мы сейчас должны людей поддержать. Не декларировать, вот мы реформаторы. Реформаторы год прошел. Какие реформы? Даже не подали, не продлили законодательство о пилотных проектах. То есть Днепропетровская область работала, не только Днепропетровская, Винницкая, Донецкая, город Киев. Работали по специальному закону о реформировании о, о, о пилотных проектах в, в этих областях, mm -hmm. на, на которые шло отдельное финансирование, потому что ну, происходили изменения. Хорошо, я сказал министру, он поехал в Днепропетровскую область, посмотрел, ознакомился и высказал, есть позитивы. Но есть очень много негатива, это надо сейчас учитывать. Я вижу, что в этой реформе, чтобы мы не потеряли такую основу вообще государства, как материнство и детство. Потому что сейчас хорошего педиатра не найдешь. Вот. И вообще, я смотрю, семейный врач это хорошо и очень важно. Я смотрю, по, в этом, по этому пути очень большие есть продвижения. Но я смотрю на систему работы поликлиник. И я вижу, что надо как-то сделать симбиоз, потому что поликлиники в городах, они очень эффективны. И люди, ну, они показывали то, что они проводили действительную диспансеризацию и занимались профилактической работой. Поэтому я считаю, надо не отсекать все хорошее, доброе, старое, и не ломать все, и не строить как бы, то, что мы еще не понимаем, и не, понимать, не будем понимать, какой результат оно даст с течением времени. Ну и вы є одним из э, співавторів законопроекту, що стосується лікарських засобів. Власне, що а з цього приводу, наскільки уже готовы він до того, щоб вносити його в залу сессийну? Да, мы уже с вами этот вопрос обсуждали здесь же, в студии. Э, с апреля месяца... 2014 года мы работаем над э, законопроектом, он практически, по, он готов, он готов. Мы сейчас перевели его на английский язык и направили Всемирную организацию здравоохранения для экспертной оценки. Мы еще проведем, я э, хочу на комитете провести комитетские слушания по проекту закона, потому что закон, он очень важный. Еще людям. он людям? Он сделает прозрачную систему функционирования фармацевтического рынка. Все будет понятно кто сколько стоит препарат будет возможность убрать все коррупционные составляющие на выпадку то есть, цена цена естественно если нет все все что в цене все, что непрозрачно, все, что коррумпировано, все закладывается, все закладывается в цену и ложится в итоге на пациента, на, на людей, которые, которые нуждаются в лекарственных препаратах. Поэтому чем прозрачнее условия работы, четкие возможности для того, чтобы ввести в Украину инновационные, новые препараты, вот, которые есть на европейском рынке, плюс в э, закон учитывают защиту именно нашего производителя, потому что ну, нельзя допустить перегибов, открыть просто рынок и забыть о том, что у нас есть свои фармпроизводители, которые делают по стандартам GMP и высококачественные медицинские препараты. И три из четырех таблеток в Украине это производят наши производители. Кроме того, что платят налогов под миллиард, Кроме того, что дают рабочие, создают рабочие места. Вот, и ну, мы не можем, мы должны с... Как государство, если делать государственную политику, мы должны поддерживать своего отечественного производителя и делать с ними программы, действительно, которые будут, допустим, создавать новые препараты, генерические препараты, но сделаться здесь в стране это в четыре раза дешевле, чем препараты завозить из-за рубежа. Андрей, и на самом кейсе хочется почитать ваш комментарий с приводу ситуации на Днепропетровщине, куда доставляют раненых из территории АТО насколько ваши заклады э, готовы э, их принимать и э, что касается из с леками, насколько эта ситуация решена? Я хочу сказать большое спасибо своим коллегам-врачам, низкий вам поклон. Я общаюсь с ними, заезжаю в больницы. Вот, особенно на первом рубеже стоит у нас больница имени Мечникова, вот, где уже тысячный тяжело раненый поступает наш боец, мы общаемся с ранеными ребятами после тяжелых операций. Ну, они, глаза у них светятся, они настоящие герои. И низкий поклон врачам и волонтерам, которые находятся прямо в больницах и стараются полностью обеспечить всем, всем необходимых наших героев. Кроме того, я благодарен фармацевтическим предприятиям, которые откликаются на... Наши предложения, мы обращаемся и всегда они осуществляют, они, может, не рекламируют себя, но целыми фурами отгружаются медикаменты и в больнице Днепропетровска, и Харькова, и Запорожья, и Винницы, и Львова. И я благодарен, потому что вот там как раз внизу чувствую, что мы все вместе что мы едины и что люди, которые сейчас защищают нашу страну, они действительно настоящие герои и помощь им оказывается на самом высоком уровне. Я благодарен, что мы в Днепропетровщине сделали такие шаги, которые позволили нам принимать и беженцев сейчас э, с Донецкого и Луганского региона. Это и второе отделение гемодиализа. Кстати, я писал на премьер-министра, что нам надо еще дополнительно 90 миллионов. Если бы мы не сделали это отделение, то... Люди бы просто, мы не могли оказать медицинскую услугу, а емодиализм ⁇ это такая услуга. Если день человек не получил, он может просто уже на второй день она ему не понадобится. Поэтому вот на местах люди хотят одного, чтобы мы были едины, и чтобы мы не занимались политиканством, а чтобы мы делали конкретные шаги. Можешь, иди, сделай. Дуже вам дякую, Андрей Шипко, народный депутат Украины, был гостем нашей студии. Дякую за тащиваю роботы. Это была программа Позиция. До встречи. В эфире. Спасибо.